надо отсюда. Поближе надо. Давай, нас смотри, вот слушай. Нормально сделай? Да. Расправь. Давай туда стежку. Марина, где? Ушла. Это все. Да. Че? Именно фотку сделать. Что надо встать? Ну, фотку сделать. Чик-чик. Не, ну серьезно? Потом можно вырезать фотографию. Да дай еще раз сделай, вдруг у нас что-то уже не те. Так вот замрите просто на одну секунду и все. Не надо ничего потом вырезать. Делай сразу как надо. Видео-то однозначно будет. Его понятно. Вот еще там я например, фонтаньон. Вот это вот. Как он работает, этот корабль? Так, это Музей же тебе сказали. Ну, а что ты там увидишь? Там тебя не поведут же по каким-то тайным этим. Ну, там по этим, по всем каютам не можно ходить. Я была там. Интересно посмотреть, как каюта выглядит изнутри. Там есть мертвый? Да. А там есть. Ты меня фоткаешь? Снимаю. Да. Вон там.